что вы готовы, хотя так не зовут. Итак, ниже уголков за вертушками, поехали! Чуть-чуть левее. Это последняя битва последнего раунда. Давай, чуть погромче музыку. Последняя битва. Зрители, реагируем активнее. Битва, Слон, город Кубки. Четко. Давай, мужик, давай, давай. Вау! Последний выход от каждого. Бивой Слон. Вот. Круто, круто. Последний выход от Славы. О! Жидкий брейкинг. Воу-воу-воу-воу-воу! Прежде чем узнаем мой результат, я хочу вам сказать, что завтра в 3 часа дня здесь же состоится финал. Завтра победители будут делать по 10 выходов каждый. Также будет финал среди начинающих. Итак, давайте все вместе считать. На счет 3 мы узнаем победителя. Раз, два, три. Окей, это Битва Слава. Завтра Битва Слава и Толик сойдутся.